В Коми выдано 160 универсальных электронных карт. Еще 70 оказались бракованными, заявили в Комитете информатизации и связи республики. При этом проблема характерна для всей страны. Дело в том, что Госзнак, выпускающий карты, некорректно записывает на них банковское приложение. Впрочем, в ближайшее время брак заменят на новые карты. Кстати, Евгений Ракин сегодня стал счастливым обладателем многофункционального пластика. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушаю вас, чем могу вам помочь? А вот мне на телефон пришло смс-уведомление, что я могу получить у вас универсальную электронную карту. Можно мне ваш паспорт? Разобравшись с формальностями, долгожданная карта наконец на руках. На вид почти ничем не отличается от обычной кредитной или зарплатной. Впрочем, УЭК – это нечто большее, чем просто пластик. О широких возможностях и современных технологиях, которые упрощают нам жизнь, мы решили узнать подробнее. Добрый день, Татьяна Хаматовна. Расскажите, пожалуйста, вот чем же все-таки вот эта вот универсальная электронная карта отличается от обычных банковских? Уже в ближайшее время у жителей Республики Коми появится возможность с помощью электронной цифровой подписи, которая будет на этой карте, заходить на портал государственных услуг и получать все те необходимые социальные услуги, которые есть на этом портале. Например, оформление загранпаспорта без очередей, без посещения учреждений. В перспективе мы планируем подключить и дополнительные социальные услуги, например, оплату проездов на транспорте. Получить универсальную карту довольно просто. От вас требуется лишь паспорт, медицинский полис и страховое свидетельство пенсионного страхования. С этим перечнем документов отправляемся в ближайший пункт приема заявлений. Адрес можно узнать на официальном сайте. Процедура оформления займет меньше 10 минут. После ввода ваших персональных данных операционист попросит расписаться на специальном планшете. Образец вашей подписи будет графически расположен на оборотке УЭК. В этом году жители Коми смогут получить универсальную электронную карту по желанию. Но уже с января 2014-го выдача УЭК станет обязательной, за исключением письменно отказавшихся от нее. Таким образом, государство постепенно внедряет единый и удобный, а главное безопасный инструмент для получения услуг. А как именно работает эта система, мы покажем вам в следующем сюжете. Евгений Ракин, Олег Костромин, телеканал Юрган, Сыктывкар. Беседу на тему универсальных электронных карт мы продолжим в студии. У нас в гостях руководитель Комитета по информатизации и связи Республики Коми Александр Селютин. Здравствуйте. Добрый вечер. Александр Васильевич, недавно на информлентах региона появилась информация о том, что почти четверть всех выданных электронных карт оказалась бракованной. С чем это связано и не пострадает ли от этого процесс внедрения таких карт? Ну, во-первых, разрешите вас поздравить с новой студией. Спасибо. Наверное, все-таки с положительного начнем разговор. Да, действительно, к сожалению, большое количество карт, которые пришли в регион, это 70 карт, оказались бракованными, как вы правильно сказали, действительно из-за неправильно записанного банковского приложения. Однако это никак не скажется ни на тех картах, которые будут выпускаться дальше. Это отлаживаются первые технологические процессы. И дальше, в общем, карты мы ожидаем, что, в общем, будет больше мы не будем получать бракованных карт. А вот как раз когда заработают в полную силу эти карты и избавят ли они нас от необходимости носить с собой пакет документов? Ну, в соответствии с теми планами, которые выстраивают федеральные органы, действительно, карта призвана избавить нас от всех лишних документов и, в принципе, стать даже документом, удостоверяющим личность в полном объеме. Но пока это предположительно 15-й, максимум 17-й год. До этого момента мы будем развивать карту действительно как социальную карту, как карту, с помощью которой можно получить большой объем услуг. Это и читательские билеты, и карта, которую можно будет использовать при оплате проезда, и много-много чего другого. И, в общем-то, для нас запуск всех приложений, базовых приложений, которые мы хотели, чтобы пользовались граждане республики, запланирован в течение 2013 года, и к концу 2013 года ожидаем все-таки ее полную полезность. Ну что ж, желаем вам удачи и будем ждать новостей. Спасибо большое. Спасибо вам. У нас в студии был Александр Селютин, руководитель Комитета по информатизации и связи Республики Коми.